зовут Ирина, вы это, конечно же, знаете. Сегодня мы будем готовить «Я болею», да. И мамина подружка рассказала нам секрет, как можно приготовить полезную кашицу для, того, чтобы не кашлять. Я тут сейчас морковку уберусь. Все, нормально. Так, нам понадобится бананы. Я возьму один банан, нож, желательно острый. И что нам еще понадобится? Правильно, закипятить чай. Ага, горячий. Еще понадобится кружка. Придется обычным способом. Как я это делала? Как я готова? Так, кружка. Вот. Такая кружка. На место и продолжаем. Так, для начала раскрываем банан, а еще нам сахар понадобится. Мне просто холодно. Сейчас. Красиво вот так сделать. Так. Вот, я в школу не хожу, так что у меня уйма просто свободного времени, чтобы снимать видео. Не же ленивая жопа. Я снимаю. Пока не хочу, вот решила для вас. Она потом ругать будет, надо досочку. Я думаю, она не сломает мне кухню. Так, вот. Кстати, открыть банан. Тик. Это домой пришел. Так, достаем бананис. Вот у нас бананис. И режем на кольца. Вот такие небольшие, чтобы можно было просто нарезать. Так. Вот такие вот кольца у меня получились. Так. Продолжаем. Так, потом это все закидываем в чашку. Вот. Сейчас я все заброшу. У меня тут очень. Вот. Потом берем вилку, ложку, я возьму вилку, потому что ей удобно дробить эти бананы. И вот так вот их всех перемешиваем до однородного состояния, такую вот кашицу. Вот. Так что пока я дроблю это все, добавляем туда чуть-чуть сахара. Нет, не сейчас сахар, я забыла, что не сейчас сахар. Но это мой эксперимент, так что сказали, что помогает. Перемешиваем. Такой кашица, знаете? Так вот. Не знаю, это можно было сделать давилкой, чавилкой всяких. Но Арина же не ищет легких путей. Кстати, это идея. Попробуй найти, называется. Так, нет, я ничего не нашла. Будем дробить дальше. Вот, у меня уже какая-то тут кашица появилась. Вот. Это выглядит не совсем, но я знаю. Вот. О, вот, все, я перемешала. Теперь берем чайник. Должен быть теплый. И заливаем туда чуть-чуть водички. Где-то вот так вот. Все, я налила. Буквально чуть-чуть, там 2 или 3 чайных ложки. Да, наверное, сильно много. Ладно, налила. Вот, теперь добавляем туда сахар. Да. Нет. Конечно же нет. Да. Размерчик сойдет. Добавляем по чуть-чуть. Так, перемешиваем. Вот, такая у меня получилась кашица. Вот. Так.
нам нужна ложка. Это вроде бы все. Вот. Так, берем ложку. Похоже на такой, как смузи, даже не как смузи. Чуть-чуть помешаю ложкой. Да, если мама знает, что я тут куховарила, что... Вот. Вот. Это очень вкусно, но у меня еще есть второй рецепт, как избавиться от каши. Сейчас тут все поубираем. Нам понадобится лимон. Вы не бойтесь, это не так страшно. Так, блин, опять придется чашку доставать. Ладно. Что не сделаешь ради подписчиков? Так, берем только черную чашку. Вот. Туда добавляем лимон. Нет, для начала его надо отрезать. Я думаю, одной дольки мне хватит. Вот. Ладно, давайте ее напополам поделим. Вот, забрасываем туда. И вот это еще одну напополам. Я закинула где-то 75% дольки. Так, лимончик прячься. Потому что Арина будет что-то куховарить. Вот. Добавляем туда воду. Желательно, чтобы она была теплая такая. Я обычно ее разбавляю водой, для того, чтобы не такая, чтобы не обжечь. Вот, и добавляем туда сахар. Обычный кухонный сахар. И перемешиваем. Но дольки надо поменьше делать, что я перемешать не могу. Вот, все, я перемешала. Дегустируем. Это вкусно. Надо больше сахара, мне кажется. Понимаете, вот я пила с одной долькой 4 раза, и потом я ее съела, эту дольку. Вот еще добавляем и перемешиваем. Тогда оно будет вкусненькое, такое сладенькое и поможет вам от кашля. Я такое пью почти каждый день. Да, это очень вкусно. То, что мы сегодня приготовили, я все продегустировала и скажу, что напиток вот этот вот вкусный, но еще чуть доработки ему не хватает. Там, может, чуть больше лимона, сок. Лимон больше туда вкидывать лучше. Вот это вот кажется тоже вкусно, и она тоже помогает. Я надеюсь, что вам понравилось это видео. Простите, что долго не было видео. И всем удачи, всем пока!